Сухой и мокрый кашель. Простые рецепты лечения. Кашель может быть вызван раздражением или воспалением трахеи или бронхов. Для эффективного лечения нужно определить тип кашля. Сухой кашель. При сухом или с небольшим количеством мокроты кашля съешьте спелый банан с чайной ложкой меда и 2 щепотками молотого черного перца. Это средство можно принимать 2-3 раза в день. Сухой кашель может быть обусловлен небольшим набуханием миндалин или полнокровием носоглотки при ларингите или фарингите. Чтобы избавиться от этого, вскипятите чашку молока, добавив половину чайной ложки куркумы и четверть чайной ложки молотого имбиря, и выпейте перед сном. Это ослабит раздражение горла и умерит кашель. Кашель с мокротой. Простейшее домашнее средство при кашле с мокротой – это черный перец. Смешайте четверть чайной ложки молотого перца с чайной ложкой меда и съешьте после еды. При хрипах замените мед чайной ложкой ги. Ги – топленое сливочное масло. Принимайте это средство 2-3 раза в день в течение 3-5 дней. Черный перец, обладающий выраженным согревающим свойством, помогает снять застойные явления и избавляет от кашля. Может помочь чай, приготовленный из половины чайной ложки молотого имбиря на чашку кипятка с добавлением корицы и гвоздики по щепотке. Если кашель не проходит, попробуйте такой рецепт. Порошок горчицы – пол чайной ложки. Молотый имбирь – пол чайной ложки. Перемешайте компоненты, добавьте чайную ложку меда и медленно съешьте. Используйте эту смесь от 2 до 3 раз в день, пока кашель не пройдет. Имбирь устраняет застойные явления, а горчица обладает согревающим действием. Кроме того, можно попробовать принимать 2-3 раза в день по чайной ложке меда с добавлением щепотки, размолотой в порошок гвоздики. При кашле у детей попробуйте дать ребенку выпить полчашки гранатового сока, добавив в него щепотку молотого имбиря. При хроническом кашле приготовьте смесь из 4 частей порошка чеснока и 1 части трикату. Трикату – это смесь 3 специй в равных частях. Черный перец, длинный перец, имбирь. Если у вас есть эти специи, то порошок трикату можно сделать дома. Добавьте немного меда и принимайте по 2 раза в день. Если, несмотря на все принятые меры, кашель в течение недели не проходит, следует обратиться к врачу. Если вы хотите просто почитать рецепты, переходите по ссылке под видео. Если вы хотите посмотреть цикл роликов, в которых будет рассказываться о простых способах лечения, тогда советую подписаться на канал и нажать на колокольчик. Тогда все новые видео прилетят к вам первыми. Ваша Ирина Красава.